Здравствуйте, фанаты Gambit Apex Legends. С вами мы, наш знаменитый состав. Сегодня мы ответим на ваши вопросы. Подписывайтесь на социалочки, ставьте лайки. Первый вопрос от Максима Ахметова. Какое комьюнити в Apex лучше, СНГ или какое-то другое? Американская. Не, Какое комьюнити самое хорошее, в каком плане вообще? Не знаю, Ну. а в каком плане какой? Ну, это не уточнялось, Артур. Ты вот лишь бы... Не, ну если считать, как плане- саппортят вообще стримеров и так далее, то это 100% NA, потому что там просто нереальный саппорт всех стримеров и про игроков. А в СНГ, самое возможно, доброе. лучше, чем в Европе, я бы так сказал. Но Так, самое ну, лучшее это NA. но если брать чисто людей, то СНГ, конечно же. Правильно. Ну вообще, там какие-то терки постоянно в NA у стримеров, поэтому мы самый дружный коллектив. А в Россияне. ЦС постоянно нас нытиками называют. Ну, в принципе... NA? Все. Не, Ну, наши понятно. фанаты называют нас нытиками. Глупости не говори, Артур. Дмитрий Чушенков спрашивает, когда ребята начнут играть профессионально арена, а не только батл рояль режим? Когда турниры будут? Пока что Но все нормально Blast- развивается. Бласт мы скипнули. Ну, как Бласт скипнули? мы проиграли, не вошли в топ-20, поэтому мы не играли. Но сейчас вроде как ГЛЛ заанонсили, что они тоже будут делать турик по аренам. И там уже посмотрим, что Ну, будет. ранкет будет. Вопрос от Алексея Янченко. Когда Леня будет стримить с вебкой? Never. За деньги только. За сколько? Но мне оставил донат гол 10 тысяч рублей. О, ну Пока что? только Уже год. 2000, Уже да, надо. задонатили за год, спасибо. Я плачу по ночам в подушечку. У нашего состава появился новый партнер – букмекерская компания Лига Ставок. Они не только поддерживают нас во всем, но и дарят подарки всем фанатам Gambit. Все подробности в закрепленном комментарии. А теперь смотрим видео дальше. Леша Сергеев спрашивает, есть ли у Апекса будущее, каким вы его видите и каким хотели бы его видеть? Я лично хотел бы видеть будущее Апекса без Ревенанта и Крипта. У Апекса есть будущее на ближайший год, это я так вижу. То есть пока есть план ЛГС лиги вот этой, в принципе, все будет, скорее всего, нормально. Плюс если добавят командные скины, будет все еще лучше. Больше, чем на год, я пока планов на Apex бы не строил, скажем так. Ну как, не строил. Ну я бы не вижу, типа, как будет еще через год Apex развиваться, либо через 2. Но пока что они все очень медленно делают, поэтому вот пока имеем, что имеем. Лигу пока что. В этом патче, по крайней мере, вообще ничего не изменили. по Вообще поводу ничего. персонажей. Новый патч выходит. Я открываю Patch Notes. Там абсолютно все то же самое, что было в 9 сезоне. То есть ничего не поменяется в ранке, где будет все так же Ревенант Октан и так далее. Баланса героев нету, баланса оружия нету. Даже Короче, если есть балансы героев, то они, ну, какие-то такие. минимальные, то есть они вообще, ну, ничего не порешают. Они мало того, что минимальные, так они еще и ни о чемные. Либо просто убивают персонажа, либо как-то слабенько его нерфят. А каким Помог. хотели бы видеть будущее Апекса? Турниры на $1 миллиард было бы идеально. Каким бы я хотел видеть будущее Апекса? Примерно как у всем знаменитой игры PUBG, скажем так, где есть лига, где ты за последнее место лутаешь $50 тысяч, если не ошибаюсь. Также они сделали есть командные скины, то есть это огромный саппорт для команд, организаций, игроков и так далее. То есть я бы хотел хорошую лигу с нормальным призовым, плюс краундфаундинг, скажем так. А ждете возвращения лан-турниров? Очень. Да, так они будут вроде после Лиги, если... Уже будут в этом сезоне компетитива 3 лана. Еще от Леши Сергеева вопрос. Какой ваш любимый хайлайт? В смысле, игровой, типа, Ну из да, турниров? который вы совершали в игре. Ну, я 1 в 3 на Horizon с 10 хп убил типов. Давайте скажем так, любимый хайлайт, где я обыграл на лане типа из-за того, что у него не прогрузился фэнс, и он сдох из-за этого. У меня нет хайлайтов, я их не делаю. Ладно, я не помню на самом деле. Как не делаешь? Да Ты гениально сканируешь зону на БХ. Да, вот, мои хайлайты, каждую карточку стабильно один есть. Вадим Калентьев спрашивает, какие у вас роли и какие функции вы выполняете в игре? Я играл, я первая роль. Я- этими двумя болтусами, абобусами. Я бобус, я ничего не делаю. Но я зону сканю, потом мне умирать можно, в принципе, после первой минуты игры. Жалко. Mission Хорошая, complete. хорошая. Женя Сиделев спрашивает, какой легенде в Апексе ты бы дал в пузо? Ревенант. Ну и крипто тоже можно. Ревенанту я бы дал по голове, в пузо каустику. Я бы никого не бил. Да, Следующий и вопрос от Стиклера91. Что думаете об изменениях на World's Edge? Повлияет ли это на ваш геймплей в компетитиве? Но у нас локацию сносит, поэтому да, повлияет однозначно. Будет первое время непривычно. Но потом, если вдруг будет все очень плохо, то просто будем на Кваликсом на лицо Да. падать.
Надо Ну да, посмотреть. посмотрим, что сделают с сортингом. Если будет все прям очень плохо по луту, по ротейтам и так далее, то просто упадем на голову кому-то и все. Красава, Артур, так и надо делать. Давайте next. Грамотно. Рево 1 два вопроса задал. Первый. Как считаете, чего вам не хватило на Бласте? Мы месяц не играли, в принципе, плюс я за день до турнира приехал, так что тут Да. А у нас, скажем так, был брейк после чемпионшипа, плюс Хард уехал на неделю или две, поэтому мы На не, 9 не дней. играли вместе. Все, что мы играли, это просто паблики с Ленчиком и все. Но мы были не в форме, еще Плюс- место поменялось очень сильно за 1,5 месяца. Да, Начали плюс- играть в Валькирии, у нас супер непривычный геймплей начал нашим дефолтным пиком, вот пришлось менять его. Сейчас мы играем с Каустиком, получается, и Валькирией. Но Артур на гибе остался. Вот так вот. Оно И и второй вопрос от Рево 1. По вашему мнению, какой шанс того, что новый перс 10 сезона заиграет на проуровне? Шанс большой, потому что у него неплохие скиллы, то есть это альтернатива Bloodhound, я так понимаю. Он видит через стенки и так далее. Но посмотрим, когда выйдет сезон, что он вообще из себя представляет. Но я думаю, что он, в принципе, может появиться в мете. Мне кажется, он слабеньким будет, потому что как Каустика подбафают, и многие начнут с Каустиком опять играть. Какие-нибудь фатмы, мне кажется, могут играть с сыром. Следующий вопрос от Семки. Изменилась ли ваша жизнь после начала киберспорта в Апексе? Если изменилась, то как? Моя жизнь никак не изменилась. Я как сидел АФК дома за компом, так и сижу, в В принципе. дырявых трусах. Даже, так сказать, в отпуск не летал никуда, поэтому сижу, гринжу, и все. Артур, поехали, прямо сейчас. Поехали, Ленчик. В Таиланд вы все еще хотите? Да, После русского турика, Ленчик, поедем? пока. А можно сами, ребят? Да, братишка. Так, ну что, ну моя тоже не изменилась. Я столько же играю в компьютер, столько же ничего не делаю. Ну и плюс учусь, как раньше, как в школе было. Только уже в университете. У меня, в принципе, все изменилось. Я все так же играю, но стримлю. Но при этом я еще и ливнул с учебы, поэтому я не учусь, и чисто каждый день дома. Уважаемо. Гуд задает вопрос. Хотели бы попробовать себя в других дисциплинах? Если да, то в каких и какие игры вам нравятся? Я бы, наверное, себя в Валоранте попробовал. Мне Valorant нравится. Я до этого вообще в CS играл, до Апекса. Но CS мне поднадоел. И вот Valorant я, когда играю, какой-то кайф испытываю, небольшой такой. Но мне КС нравился раньше очень сильно. Я смотрел все турниры, играл очень много дезматчей, когда просто нечего было делать. Но сейчас в какой игре я бы себе попробовал, наверное, Valorant, потому что, опять же, играть дезматчи там, в принципе, прикольно, но компетитив, не знаю, мне кажется, там сложновато все-таки со смоками, флешками вот этими и так далее. Но у меня аналогично с джентльменами. Может, лучше в раз, Лень? Да, ресурсы хреначить. Там турниры, между прочим, на 1000 рублей каждый день проводят. Погнали, Артур, ищи +2. Тоже план. Нет, мы с тобой в Таиланд едем. Окей, мне придется взорваться, видимо, друзьяшки. Ахитео спрашивает, как вам Валькирия, есть ли у нее потенциал и как лучше за нее играть? Она топчик. Валька очень сильный перс. Не все это поняли, как она вышла, потому что не все начали играть с ней в ближайшие турниры, которые были, в том числе чемпионшип. Например, от Скрзы поняли, что это хороший перс, взяли его и выиграли чемпионшип. Мы в Вальке сомневались, поэтому только сейчас начинаем ее тестить. А вообще, как перс, она очень сильная, потому что у тебя есть, считай, шарик для ротейта с любой точки карты. Ты можешь залетать на скалы и так далее. То есть перс очень сильный, я надеюсь, что его будут нерфить. Артурчик, мы не сомневались, просто мы изначально играли с Валькой и еще тестили крипто вместо Бладхаунда к Вальке. Но мы перестали с ней играть, потому что нас на ротейте убили. Ну, мы взлетаем, меня Нэш просто 2 шотами со снайперки убивает. И после этого мы решили да-да-да. перестать играть. Я вспомнил. Ну и после этого мы решили, что герой как бы нам не подходит, да? Просто перестали играть, типа. Ну, мы это Ну, два раза, чемпионшип по-моему. был, и я обратно на рефу вернулся, и на рефе приятнее намного стало. Рулекс спрашивает, сколько по времени в день вы тренируетесь? Так, По-разному. Сейчас только начинаем тренироваться, но как раз сезон выходит, а так в идеале, ну, мне кажется, надо 8 часов катать в Apex. Когда есть скримы, мы играем в скримы, плюс каждый играет паблики, плюс ранкет. Когда скримов нормальных нету, мы стараемся просто максимально забить это время ранкедом. Если ранкет нормальный, если ранкет не Ну, нормальный, опять же, если то ранкет можно не нормальный. играть. А если если нет нормального ранкета, паблики это душка, на 2 часа максимум хватает. Ну, меня, по крайней мере. Леня там, я видел, на Не, нормально. По 16 часов может играть 2 в часа паблике. играешь, потом у тебя мозг просто отключается и все.
на автопилоте. Тело само двигается. Овори спрашивает, как вы познакомились? Мы с Костиком еще очень давно знакомы. Мы года 4... Ну ладно, 4 расскажем или такую 5 историю, так знакомы. уж и быть. Ну вот нам было 15 или 14 лет. Мне Мы 13 в клане, было. а мне 14 было. Мы вот в клане в Расте познакомились. У нас были очень писклявые голоса. Мы единственные были писклявыми в команде, так сказать, в клане. Школьниками, то бишь. А потом мы как-то потеряли друг друга контакты, так сказать. И потом случайным образом Ленчик вспомнил меня, когда я там стримил Apex, и позвал в команду, мы с ним начали играть в Рафланку, такой стак назывался. А потом сделали коллабу с Артурчиком, и вот по сей день играем. Друзья детства, ёптать. Артур, ты помнишь, как ты нас первый раз увидел? Помнишь, как ты мне Я подгрузил? очень Я обрадовался. помню, но без комментариев. Понятно. Артур, ты же изначально был в первом составе Гамбит, а потом вот как-то, как вы с Леней сконтачились, как Леня тогда попал к вам в состав? Там очень Ну, темная это еще было, это еще раньше была история. Познакомься. То есть мы играли все втроем еще до Гамбит. Нас вообще познакомил Импульс, который ливал из нашего стака Фэрбир, скажем так, и искал, кем бы себя заменить. И вот был такой сквад, как они уже сказали, Рафан Кью. Он решил потрояутить, по-моему, первого Ленчика, а потом уже и Харда подтянули. Ну, мне по итогу сказали, типа, выбирай одного, с кем пойдешь к нам. Потому что там еще этот отвалился. Блин, кто там был? Эксенс? Пакл. А, Пакл, да. Но это все не важно, короче. Лилуш спрашивает, как родители относятся к вашей деятельности и следят ли они за вашими успехами? Я Ну, мои начну. адекватно как бы относятся к этому. Они всегда болеют за меня, поддерживают. Ну, мои тоже суперские меня поддерживают. Иногда это даже надоедает. У Лёни реально суперские. Да, у за мной него следят мама всегда постоянно. у меня в чате сидит, поддерживает нас троих. Я думаю, у всех поддерживают, за всеми следят и так далее. Ликвипедию чекают почти каждый раз, когда мы играем турнир и так далее. Одноклассники разве что. НЛО спрашивает, каких героев посоветуете мейнить для соло и пати рейта? Октанчик. Актан. Гиба топчик тоже. Я думаю, Октанчик и какой-нибудь команды. робот так соло. И Ревенанта только не берите, ребят, вы чего? Еще один вопрос от Жени Сиделева. Ребят, кулинарный вопрос. Зачем промывают макароны под холодной водой после варки? И промываете ли вы их? Я промываю. Надо, чтобы они не слиплись и упругими были вкусненькими. Да, я тоже промываю. И насколько я знаю, Ленчик правильно ответил. Костя, ты промываешь? Я не готовлю. Вы иногда ставите потом макароны в микроволновку, чтобы вода, которая осталась, испарилась, чтобы она не оставалась на макаронах? Не, ну я вытряхиваю через дуршлачок досуха. Да. Ну а что, все равно немножко остается. А потом я ложу, короче, в горячую кастрюлю, она испаряется просто об металл. Логично, логично. Спасибо за то, что посмотрели данный видеоролик. Не забывайте подписываться на социальные сети Gambit Esports и на наши. И посещайте мои стримы.